пришла і на праздник нам прийшла. Оксана, кого б ти хотіла з Новим роком поздоровити? Дідушку Мороза. Скажи, а що тобі Дід Мороз приніс? Санки з льодом. Подснежник поснулся и потянулся, и солнышку улыбнулся, и земле матушки прикоснулся. Солнышку поклонился, счастью своему не поверь, капли лосинки умывали, зверь и птицы сразу узнали. Подснежник поснулся и обещал себе весну принести. Подснежник, весу его светает. Поздравлять, кого будешь с Новым годом? Катю. А дедуся, бабуся будешь? Да. Передаваю вам привет. Зимушка тебя твой и дедок, и снег пушистый на ветвях, и сани, и каток. В декабре все деревья в серебре, нашу речку словно в сказке за ночь вымостил мороз, обновил коньки, салазки, елку из лесу привез. Елка плакала сначала от домашнего тепла, утром плакать перестала, задышала, ожила. Чуть дрожат ее иголки, на ветвях огни зажглись, как по лесенке, по елке огоньки взбегают ввысь. Блещут золотом хлопушки, серебром звезду зажег. Добежавший до верхушки самый смелый огонек. Ой, який класний віршик, а кого б ви хотіли привітати з Новим роком? Усю родину, усе місто. Привіт, любимий Харків, хочу поздравити всіх з наступившим Новим годом. Пожелати всім, не як сказав молодий чоловік, а лошадиного здоров'я, удачі, любви, успіхів. І також передаю привіт моїй любимій сім'ї Тараненко і сім'ї Фурсових. Всіх з наступившим Новим годом і Рождеством Христовим. Мама елку наряжала, Маша маме помогала. Подавала ей игрушки, звезды, шарики, хлопушки. А потом гостей позвали и у елочки сплясали. Ой, який чудовий віршик, а що тобі Дід Мороз подарував? Мне чичилав, собак гламурная. Ух ти. А, ну, давай, кого ми хотіли передати привіт там твоїм близьким, рідним з Новим роком? Бабушки и дедушки. Ну, бабушці і дедушці передаємо привіт. Вітаємо вас з Новим роком. Привіт. А як тебе звати? Кіля. А повернись, будь ласка, трошечки сюди. Розкажи нам віршик про Новий рік. Всі гості стелиться, улиця пила, і зима тілиця, готиком пішла. А я у гай ходила по квіткосику, а там усе дерева. Зузулі, ку-ку-ку-ку-ку. Я зайчика піймала, дімаві на гавку. Зузуля і зрякала, ку-ку-ку-ку-ку. Я хотів би, ну, в Донецьку у мене є тетя, ну не тетя, а бабушка і дедушка. Їм 75 і 70. И мне очень бы хотелось их поздравить с Новым годом и пожелать им здоровья. Ой. В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой, летом стройная, зеленая была. Зимой, летом стройная, зеленая была. Настя, кого бы ты хотела привітати с Новым роком? Я хотела... Рідних, мабуть, так? Да. Рідних, близьких, всіх, хто Настю знає, і всіх, хто, всіх, кого знає Настя, їх з Новим роком. Так? Ну і що ми їм побажаємо? Щоб вони ніколи не боліли, щоб вони отлично провели всі праздники. І ці праздники, ці свята. Добре, дякуємо тобі, Настюша. Я, ребята, к вам прийшла, сніг з собою принесла. Всюду вижу белый цвет, у зимы другого нет. В снежном домике вдвоем мы дружно с дедом.
моем доме печки нет. Огонька боится дед. Огонька и я боюсь. Ведь Снегурочкой зовусь. Ух ти, який класний віршик. Ти, напевно, у дитячому садочку Снігурочкою була, так? А? Ти була в дитячому садочку Снігурочкою, так? Да? Да. Мілан, а скажи, а тебе Дід Мороз подарок какой-то принес? Когда? Ну, от на Новий год. В садике? Ну, і в садике, или дома. Он дома принес, мне конструктор в садике тоже дав. А как он это делал? Ти знаєш, як Дід Мороз принес подарки? А через трубу подкрадывается, пока мама и папа спят, да? Нет, он у нас не через трубу, он у нас через окно. Через окно, а потом что делает? Потом под елочку положил мне конструктор. А ты утром проснулась и подарок забрала, да? Там дома у меня и был под елкой. Был. Скажи, а кого ты хочешь поздравить с Новым годом? Вадюшу. Напомню, что вот сейчас вы можете... Бабушку, дедушку, наверное. Вот. И бабушку, и дедушку, папу, маму. Пожелания. Давай им передадим привет и скажем им с Новым годом и пожелаем им. Чего ты им хотела бы пожелать? Счастье, здоровье. Что они... Были в хорошем настроении, да? Да. Да. Спасибо тебе, Миланочка. Это Дедушка Мороз. Твой мешок большой принес. И чего в нем только нет. Все подарочки достались. Там в мешке еще остались. Дед Мороз тому их дал, кто на праздник опоздал. Поздравить с Новым годом. Кого бы хотела? Малыш, как тебя зовут? Не знаю. Не знаю? Маму, папу, бабушку, дедушку, да? Колокольчиком звеня, вот и третий день. Дедушка везет в санях северный олень. Дедушка-то не просто с пышной белой бородой. У него есть пасашок и с подарками мешок. Ой, классный вершик. Скажи, а что тебе Дед Мороз подаровал? Мне Дед Мороз подаровал мне куклу и мне конфеты. Скажи, а кого б ты хотела привітати с Новым роком? Хочу с Новым роком Дедушки Мороз. Дедушку Морозу вітаємо з Новим роком, бажаємо поскоріше прийти ще раз, адже діти чекають подарунки і ще. А розкажи нам, що тобі Дід Мороз подарував на цей Новий рік? Мені подарив дві машини воєнних і одну гітару. Максюша, знає нас віршика або пісні про Новий рік? Ну, я знаю тільки стішок. Давай. Я ж кариби у нас малята, можемо ще вам віддати. Слід... Середні глитки та очі дуже гарні камінці. Кого б ти хотів привітати? Маму, папу, Владіка і дві бабушки. А що ми їм побажаємо? Я побажаю, щоб вони були красиві, хороші, умні, сильні. Я умічка Мальвіна, Буратіна, не спеши, ну-ка руки покажи, а теперь мне дай ответ, мил ты руки или нет. Что это еще за такие дела? Руки нужно мыть всегда. Дорогие дети, вы меня узнали? Я девочка Мальвина с голубыми волосами. Хочу сегодня, дети, повеселиться с вами. Я летаю день за днем, устали, не знали. И пушистым белым снегом землю укрываю. Здравствуй, моя королева, здравствуйте, дети. Эй, подружки, торопитесь, танцем быстрым закружитесь, разукрасьте сосны и ель, чтоб на солнышке блестели. Все засыплю снегом, замету пути по дорожкам снежным нынче не пройти. Ух ты, какие цікаві віршики, я у нас тут Мальвіна і Метелиця. Мальвіна і Метелиця, а що вам Дід Мороз на Новий рік приніс? Мне принес конструктор, можно там делать карету с принцессой, с прислугами, и можно замка два делать. Ух ты, а тобі? Хомячка. Хомячка? Ух ты, говорячого чи звичайного живого? Говоришь того, говоришь слова, он за тобой повторяет. Ух ты, як цікаво. І, дівчата, кого б ви хотіли привітати з Новим роком?
папу, дедушку, друзей. Кого? Маму. Маму. Мама, з Новим роком. А ти б кого хотіла привітати? Братика. Братика, давай скажемо братику з Новим роком. Десь туди в камеру і говори братику з Новим роком. Братику з Новим роком. Буря могла ніби кроти, віхрі снігні крутя. То як звіра назову, то заплачет, як дитя. То покровлі обвітала, зрухала, може зумін. То як путник запоздалий, к нам в окошко застучить. Наша ветка яла чушка и печальная темна. Что же это моя старушка приумолкла у окна? Или бурый завыванием ты мою труху там лила? Или дремли с подвязанием своего веретена? Ух ты, Анюта, цікавий віршик. А що тобі Дід Мороз подарував на Новий рік? А чого розкажи. Какой подарок? Игру такую, это... И пазлы. Массу пазлы. С Новым годом. Кого бы хотела поздравить? Мама, папу, дедушку и бабушку. А брата? И братика. И братика. С Новым роком вас, родные. Анечки. Сестричку. И сестричку. Папа елку украшает. Он сказал, что детям всем этой ночью разрешают не ложиться спать совсем. Только раз в году такое можно. Только раз под Новый год. Но представьте, как нарочно, как назло зевает дрот. Сторожу свою квартиру. Жду ответа на вопрос, как подарки в этом мире нам приносит Дед Мороз. Как он к елке проберется, где его волшебный путь? Буду я с собой бороться, чтоб дождаться не уснуть. Ух ти, який класний віршик, нам такого ще не читало. Давид, а ну йди сюди на хвилинку. Розкажи мені, тобі Дід Мороз щось подарував на Новий рік? Он мені подарував пістолет самолетом. Скажи, а як ти думаєш, як Дід Мороз дарує подарки дітям? Як він ночі прокрадається? Он на санях ставит свою возле дома, пробирается через дверь и дарит подарок, а потом убегает опять. Дякую тобі, Давид. З Новим роком тебе. А кого б хотів привітати, кому привіти передати? Поздравить, кого бы хотел? Маму, папу, сестричку и бабушку. И папу. А на сапожках белых и в сумке голубой. В руке снежинок две приносит нам с тобой. Она бела до пояса, скосная коса. И теплые плечи, теплые лучистые глаза.